вроде это должен быть он. Да, это он. Это он. Да, вот он. Ё-моё. Здорово. Канал Андрей Левитель, метро. Вон она, эта схема висит на китайском языке. Нормально, в общем, так. Ну, как и говорил, я слежу за поездами. Прикол над другом. Смотри, станцию свою не проспи, дружок. Можно сяду. Как раз снимать будет удобно. Атмосфера китайского Нового года. Круто, в общем. Особенно эта схема метро на китайском языке.
Ой, Тань. Ё-моё. Все на китайском. Следующий только Смоленская. А мы едем до станции Площадь Революции. Потом пересядем, естественно, на Театральную. И, возможно, поймаю сейчас новогодний номерной. Интересно, успею, нет? Делаю скриншоты в процессе записи видео. Станция Смоленская. Станция Смоленская. О подозрительных предметах сообщайте машинист. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Арбатская. Едем пока. Следующая станция Арбатская. Все-таки в горизонтальном положении съемка получается немного лучше, а в вертикальном так себе. Станция Арбатская. Переход на станции библиотека имени Ленина, Александровский сад и Боровицкая. Тут еще вот, если кому интересно, нафига, ну зачем сюда вклеили карту на китайском? Да блин. Извините.
станция площадь Революции. Переход на станции Театральная и автобус